Радость вечная наша радость, Божьей радовне, помощи, чтобы Господь и от власти, нас вот, э Радуйся на от рога страстей нас радуйся за стадии погибших ума лишенных, радуйся исполняющих прошения верны, радуйся уповающих на тебя грехов прощения даруешь, радость э радуйся не невестная, приводит не приводят к глобальному контролю над людьми, над каждым человеком в отдельности и над обществом в целом. И это э, часть создания глобальной техно диктатуры. Вот. Окончательно Ой, она будет создана... Мать. После Третьей и мировой войны и больных, так называемая диктатура Антихриста. Она будет основана люди, прежде всего на этой глобальной электронной системе. То есть диктатура Антихрист, или может, твоего, может быть по современному это будет всемирный президент, будет управлять луки, миром с помощью электронной системы. Для того, чтобы все государства мира объединились, чтобы народы не сопротивлялись, будет э, Третья мировая война, глобальное мировое правительство и вопросы создастый третьей мировой войны она самая страшная война будет на земле, скорее всего, ядерная. По пророчеству апокалипсиса погибнут третья часть всех живущих на земле. То есть более двух миллиардов человек. микрочи будет носиться Такая информация, как отпечатки пальцев, создание базы данных отпечатков пальцев всех страны, всех жителей страны, это почва для колоссальных злоупотреблений, потому что отпечатки пальцев экспертизой подтвержденные аутентичные отпечатки пальцев это безусловное доказательство в криминальном процессе. При современных технологиях эти отпечатки можно наносить на вещи, предметы и так далее. Это решаемый вопрос. Вот и современные технологии недостаточно доступны, это может не только специалисты там может злоупотребление делать те люди которые имеют определенный опыт знания там доступ к технике не просто этим злоупотребить а если у вас есть бизнес хорошо нам вот этим людям это не страшно но есть люди у которых есть бизнес у которых есть дома там для них это страшно с ними будут разговаривать очень просто ты будешь делать то то ты будешь делать то то понимаете? то есть по-новому можно разговаривать человек не как ты хочешь сделать а ты будешь делать вот так а если ты не будешь так делать тогда у нас есть очень действенные методы влияния на тебя. Человек ничего не сможет доказать. Ничего.